И вот сейчас мы получили эту редкую человеческую форму жизни. Мудрецы говорят, что это редчайший дар. Если мы посмотрим, сколько разных форм жизни, то человеческих очень мало по сравнению с остальными. Это редчайший дар живому существу и единственная лазейка вырваться из материальной реальности и вернуться назад, туда, где каждый день праздник, что ни слово, то песня, что ни шаг, то танец.